В комментариях Анатолий посоветовал мне обратиться к старикам в вопросе высоты дымовой трубы. Вот обращаюсь. Значит, книга 90-го года. И вот что говорят старики. При удалении трубы от конька более 3 метров, что в моем случае более 4, там около 5 метров, труба должна быть ниже конька на 10 градусов. Если труба находится непосредственно на коньке или удаляется от него 1,5 метра в сторону до 1,5 метров, она должна быть выше конька на полметра. Ну а если труба удаляется от конька на 1,5–3 метра, то она должна быть в уровень с коньком. У меня вот этот вариант. И нет смысла делать ее выше конька.